Давай все, давай, давай, давай. Если было уйти, так сказать, от этого угла, которое намечается. Вот, поэтому я согласился. Я показываю режиссеру. Говорил, смотри, я завтра мы будем делать все сами. Давай, давай, давай. Ай. Действие фильма происходило в Южном Давай, Китайском Виктор море. В те годы почти все герои Давай ще, давай. Давай, давай. такие немножко... Ну, такие, знаешь, такие хорошие такие, ну, такие, знаешь... А давай ще, давай ще, давай. Противно смотреть было. Режиссеру был нужен новый герой. Сильный, жесткий, способный дать в морду врагу. Значение такое светлое, романтическое, я сижу героями. Когда в конце 60-х